В трудный час, когда ветер полощет зарю, в темных струях нагретых озер я ищу, раздвигая руками явняк птичьи гнезда на кочках в траве, как тогда соловьями затоплена ночь, как тогда не шумят тополя, а любовь не вернуть, как нельзя отыскать отвихрившийся след корабля. Соловьи, соловьи, заливались, а ты заливалась слезами в ту ночь. Заготился закат, закричал паровоз. Это он на меня закричал. Я умчался туда, где за горным хребтом многогорбый старик океан, разрыдавшись, багровые волны горбы разбивает о лбы валунов. Да, я знаю, у многих проходит любовь, все проходит, проходит и жизнь. Но не думал тогда и подумать не мог, что и наша любовь позади. А когда, отслужив, воротился домой, безнадежно себя ощутил человеком, которого смыло за борт. Знаешь, тайка встречалась с другим. Закатился закат, задремало село. Ты пришла и сказала: «Прости». Но простить я не мог, потому что всегда слишком сильно я верил тебе. Ты сказала еще: «Посмотри на меня, посмотри», мол, и мне нелегко. Я ответил, что лучше на звезды смотреть, надоело смотреть на тебя. Соловьи, соловьи, заливались, а ты все твердила, что любишь меня. И угрюмо смеясь, я не верил тебе, так у многих проходит любовь. В трудный час, когда ветер полощет зарю, в темных струях нагретых озер птичьи гнезда ищу, раздвигаю явняк, сам не знаю, зачем их ищу. Это правда или нет? Соловьи, соловьи, это правда или нет, тополя? Что любовь не вернуть, как нельзя отыскать отвихрившийся след корабля. Нельзя отыскать след корабля.